Я горжусь своим сыном в плане того, что я его правильно воспитала. Он, он знает, что такое Родина, как ее защищать. Во-первых, начнем с того, что он, он настоящий мужик просто. Вот если так говорить, он просто, и в его понятии надо, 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 семья надо, дом надо, Родина надо. Поэтому, наверное, так. Во-первых, Украина это дом дом, в котором он родился, в котором он вырос, в котором он стал мужчиной, отцом. У него есть сын, которого нужно тоже защищать. Он, он был хозяином. Вот он с самого, как говорится, подросткового возраста, в нем были, ну, я их закладывала, не знаю, короче, говорю, ну, как-то так сложилось, что в, в нем были задатки хозяина во всех отношениях. Во-первых, начнем с того, что я с первого дня в, это, военных действий это помогала всем, ну, скажем, кому могла, тем и помогала. И чем могла, тем и помогала. Во-первых, я, я швея, я шила для фронта, я помогала тканями, фурнитуры, ну всем это. Ну, а в первую очередь я считаю, что ну это, скажем, было от меня. Но на сегодняшний момент, когда у меня появилась возможность сделать более весомый вклад, я в первую очередь, конечно, отдала предпочтение Антошиной части. Ми з Антоном познайомились на Кремені в Серебрянському лісі. Ми там зустрілися, нас зіслали в одну групу і ми йшли на позицію. Там ми її відстоювали, потім йшли назад. Коли йшли назад, ми йшли по полю, і по нам почався мінометний обстріл. Антон був дуже гарну людиною з цього приводу, бо він тримав спокій. Він навіть не здригнувся, усім, усіх підтримував, казав, добре все, хлопці, йдемо далі, все потихеньку. Він зовсім не злякався цього. І ми спокійно діждались, дійшли свої точки і відійшли. А поки сіли у зіл, ми усі були на, даже на доброму монастрі. Він ще й шутив при цьому. Людина стримана, вихована. дуже стисостійка.